Recording in progress.
Сейчас мы к телефону Анастасии подключимся, будет все слышно без микрофона. Adambakananda rasa parayana Vrindavipina nivasi Adambakananda rasa parayana Vrindavipina nivasi Ananda vardhana prema nikethana Kulashara yojakakana Ananda vardhana prema nikethana Kulashara yojakakana Ananda vardhana prema nikethana Kulashara yojakakana Gopangana gana chita vinodana samasta guna gana sama Gopangana gana chita vinodana samasta guna gana sama Gopangana gana chita vinodana samasta guna gana sama Gopanga gana chita vinodana samasta guna gana dhamma Yamuna jivana keli parayana manasa chandra chakora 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 Namah Shivaya Oh Krishna Yash Rako Vatana Mana Mohora Namaskara Krishna Yash Rako Vatana Mana Mohora Namah Shivaya Oh Krishna Yash Rako Vatana Mana Mohora Namaskara Gau Krishna Yash Vipavari shesha aloka pravesha nibrachari yuta jiva Vipavari shesha aloka pravesha nibrachari yuta jiva Olo hari hari mukunda morari
Hari, Rama Krishna Hare Krishna. Bolo Hari Gandhi Mukunda Murari Rama Krishna Gaya Griva Nitai Bor Hari Bor Hari Bor Hari Bor Hari Bor Nitai Bor Hari Bor Hari Bor Hari Bor Nitai Bor Hari Bor Jaya Jaya Prabhupada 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 Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya Jaivanaratam Devim Sarasatim Vyasam Tato Jayam Madiraya Tato Jayam Madiraya Nastaprayeshu Bhavadreshu Nastaprayeshu Bhavadreshu Nityam Bhagavata Sevaya Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavati Uttama Shloke Bhagavati Uttama Shloke Bhaktir Bhavati Nishtiki Bhaktir Bhavati Nishtiki But reading Srimad Bhagavatam, third canto, chapter 27, understand its interior nature. Так, мы читаем Шримад Бхагаватам, третью песню, 27 главу, 26 стих. Понимание материальной природы. Эвам видит итат, эвам видит итат, ващя. Evam vidita tatvasya. Evam vidita tatvasya. Prakriti mai manasam. Prakriti mai manasam. Prakriti mai manasam. Prakriti mai manasam. Yanjato napaka. Ruta. Yanjato napaka. Yato na pakud na pakud na pakud ruta Yato na pakud ruta Atmaram ashakadichit Atmaram ashakadichit Atmaram ashakadichit Atmaram ashakadichit Itam pitita tatvashya Vamidita tatvasya Prakritir mai manasam Prakritir mai manasam Yunjato napaku ruta Jato napaku ruta Atmaram asya kartichi Atmaram asya kartichi Prakritir mai manasam Yujato napakuruta Atmaramasya karkichi Полный перевод.
Эвам. Эвам. Таким образом. Таким образом. Видите татвася. Видите татвася. Тому, кто постиг абсолютную истину. Тому, кто постиг абсолютную истину. Прокритих. Прокритих. Материальная природа. Маи. Маи. На мне. Манасам. Манасам. Ум. Юнджатах. Сосредоточив. На не. Апакуруте. Апакуруте. Может повредить. Атма арамасия. Атма арамасия. Тому, кто черпает наслаждение в своей истинной сущности. Тому, кто черпает наслаждение в своей истинной сущности. Кархичит. Кархичит. В любое время. В любое время. Перевод. Материальная природа не может причинить вреда душе, обладающей знанием. Даже если такая душа занимается материальной деятельностью, ей известна истинная природа Абсолюта, и потому ее ум всегда сосредоточен на Верховной Личности Бога. Комментарий Шрилы Прабхупады. Господь Капила говорит, что преданного, чей ум всегда сосредоточен на лотосных стопах Верховной Личности Бога, Майманасам, называют Атмарама или Видита Татва. Атмарама значит тот, кто черпает наслаждение в себе или тот, кто наслаждается в духовной сфере. Слово «атма» может означать тело или ум, когда оно относится к материи. Но когда словом «атмарама» называют того, чей ум сосредоточен на лотосных стопах Верховного Господа, оно означает «тот, кто поглощен духовной деятельностью в служении Высшей Душе». Высшая Душа – это Личность Бога, а индивидуальная Душа – живое существо. Когда живое существо служит Господу и получает его благословение, про него говорят, что оно стало атмарамой. Уровень атмарамы может достичь только тот, кто постиг истину. Эта истина заключается в том, что Верховная Личность Бога является наслаждающимся, а живые существа созданы для того, чтобы служить Господу и доставлять ему удовольствие. Тот, кто знает эту истину и пытается использовать все, что имеется в его распоряжении для служения Господу, избавляется от своих от кармических последствий своей деятельности и выходит из-под влияния гун материальной природы. В связи с этим можно привести следующий пример. Предположим, материалист строит небоскреб, а преданный возводит храм Вишну. На первый взгляд оба, и строитель небоскреба, и тот, кто возводит храм, находятся в одинаковом положении, потому что и тот, и другой работают с деревом, камнем, железом и другими строительными материалами. Однако человек, строящий небоскреб, является материалистом, а тот, кто возводит храм Вишну, – атмарамой. Сооружая небоскреб, материалист пытается удовлетворить себя, имея в виду свое тело, а преданный, строя храм, старается удовлетворить сверхдушу, верховную личность Бога. Хотя, работая и тот, и другой занимаются материальной деятельностью, преданный находится в освобожденном, а материалист – в обусловленном состоянии. Это происходит потому, что ум преданного, который строит храм, сосредоточен на Верховной Личности Бога, тогда как все помыслы непреданного, возводящего небоскреб, сосредоточены на удовлетворении собственных чувств. Когда ум человека, какой бы деятельностью он ни был занят, сосредоточен на лотосных стопах Личности Бога, его деятельность не влечет за собой кармических последствий и не обусловливает его, даже если он действует в материальном мире. Человек, занимающийся преданным служением в полном сознании Кришны, всегда свободен и не подвержен влиянию гун материальной природы. Вандеям Шри Гуру Шри Ята Пада Камалам Шри Гуру Вайшнавам Сча Шри Рупам Сакрататам Сахатана Рагнатам Витам Там Сачейхам Садвайтам Савадутам Паричана Сахитам Кришна Чайтанья Дей Шри Радха Кришна Падам Садана Лалита Шри Вишакха Нитамшча Хей Кришна Карана Синдху Дина Банду Чагатпаде Гопеша Гопика Канта Радха Канта Намастате Сапта Канчана Горанге Радхи Вриндаванишвари Ришабану Суте Деви Намами Хари Ви
Панчакаупатарупьяча, Крипасиндубаевача, Патитанам Прабхатипьо, Вайшнавипьо, Наму Нама. Нама Ом Вишну Падая, Кришна Пристая Бутали, Шримати Бхакти Виданта, Свамини Намани. Намасте Сарасвати Деви, Гуравани Прачарини, Нирвишеша Шуньявади и Пасчатяти Сатарини. Джай Шри Кришна Чайтанья, Прабху Нитьянанда, Шри Адвайта Гададхар, Шривасади Гор Бхактавинда. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе. Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. We're hearing Lord Kapila Dev give instruction to his mother Devahuti about how to do Sankhya Yoga. Так, мы слушаем наставления Господа Капилы, которое он дает своей матери в относительно Сангхья йоги. The Lord Kapila is telling his mother how a devotee doesn't have to fear the material energy. И Господь Капила рассказывает своей матери о том, что преданный не должен бояться материальной энергии. Although the material energy can be can give a lot of troubles, the devotee doesn't get disturbed by the material energy. И хотя материальная энергия может достать преданному множество беспокойств, тем не менее преданный не получает влияния от этого, он не подвергается беспокойствам. Because the devotee is in Krishna consciousness, he's thinking of Krishna. So he sees the material energy also in relation to Krishna. И поскольку преданный находится в сознании Кришны, он видит связь материальной энергии с Кришной. He knows everything belongs to Krishna and he wants to use everything in the service of Krishna. Он знает, что все принадлежит Кришне, и он хочет использовать все, что его окружает, в служении Кришне. The devotee wants to build a temple for Krishna, and the materialist he wants to build a building for his own sense gratification. И в комментарии Шрила Прабхупада говорит о преданном, который хочет построить храм, и о материалисте, который хочет построить здание для удовлетворения своих собственных чувств. So they're both building, they're both doing construction, but there's a big difference between the work of the devotee and the work of the materialist. Итак, оба они занимаются строительством, но в их деятельности есть очень большая разница, разница между работой преданного и работой материалиста. И преданный строит здание для того, чтобы прославить Господа Кришну. Материалист строит здание ради своего собственного комфорта. So Srila Prabhupada explains for the devotee, he's not disturbed by the moods of nature because he's taken shelter. И Шрила Прабхупада объясняет, что преданного не беспокоит гуны материальной природы, поскольку он принял прибежище у Кришны. Even though difficulties will come in the course of the existence in the material world, there will be difficulties, there will be problems, but the devotee can tolerate it. И, конечно же, из-за того, что мы находимся в материальном мире, из-за материальное существование, оно приносит сложности, но преданный может их терпеть. The devotee will just simply fix the mind on Krishna, and in this way he can endure all the difficulties. И преданный просто концентрирует свой ум на Кришне, таким образом он может переносить все сложности. Prabhupada gives an example in another place about a rat in the jaws of the cat. И в другом месте Шрила Прабхупада приводит пример крысы, которая находится в зубах у кота. So the rat is in the jaws of the cat. It's very afraid. It's got this rat. He knows the rat is dead. И крысы, находясь в когтях.
Да? В зубах получается кота, она уже готовится к смерти. But the little kitten in the jaws of the cat is not. Но котенок, находясь в пасти у кошки, не боится. The little kitten knows it's in the jaws of his mother. Котенок знает, что он находится в зубах у своей мамы. But they're both in the same place. The rat's in the jaws of the cat, and the kitten's in the jaws of the cat. But it's a very different mood. И находясь в одном и том же месте, в пасти у кошки, и котенок, и крыса ощущают себя по-разному. So we see also materialistic people in the material world very troubled by everything. There's always so much anxiety and so much stress and problem. И они... у них разное умонастроение, и материалист, находясь в материальном мире, он чувствует очень много беспокойств, он постоянно в стрессе, он постоянно, у него какие-то проблемы. But the devotee is just transcendental, just go, oh, yes, oh, yes, so many problems. He just tolerates everything, he doesn't get disturbed. Но преданный, он знает, что да, столько проблем, но он все это терпит, и таким образом это все его не беспокоит. So this is, they use the word Atmarama. One who is Atmarama is taking pleasure in the self. И поэтому используется в отношении такого преданного термин Атмарама, то есть тот, кто черпает наслаждение в себе. So Atma means Atma can be the body, it can be the mind, it can be the soul. И слово Атма может означать тело, ум или душу. For materialistic people, Atma is the body. Their pleasure is in the body. И для материалистичных людей Атма означает тело, потому что их удовольствие, оно в теле. But for devotees, the pleasure is in the self, in the soul. Но для преданных счастье находится внутри, в душе. And there's a famous verse in the Srimad Bhagavatam, which is called the Atmarama Shloka. И в Шримад Бхагаватам есть знаменитый стих, который называется Атмарама Шлока. And the Mayavadis, they cannot understand this shloka. И майявади не могут понять эту шлоку. So Lord Chaitanya was asked by different devotees to explain this verse. И разные преданные просили Господа Чайтанью объяснить этот стих. Атмарамас чамунайо нирграндха апирукрами курванти ахайтаким бхактим итам бута гунохари. This verse is describing that even those people who are Атмарама were taking pleasure in the self, they're attracted to hear the topics of Lord Krishna. Да, этот стих говорит о том, что даже те люди, которые являются атмарамами, кто черпает удовлетворение в самих себе, даже тем, даже тем людям нравится слушать рассказы о Кришне. And we have the example of a great Atmarama devotee, Sukadeva Goswami. He was totally detached from the world. И у нас есть замечательный пример. Атмарамы, преданного Атмарамы, это Шукадев Госвами, который полностью отрекся от мира, был не привязан к нему. Шукадева Госвами had stayed in the womb for 16 years. И Шукадева Госвами находился в чреве матери в течение 16 лет. Poor mother, poor lady, 16 years carrying the child. Бедная женщина, 16 лет носить в себе ребенка. But when Sukadeva Goswami heard the Srimad Bhagavatam, then he was convinced to come out. Но когда Шукадева Госвами услышал Шримад Бхагаватам, он решил появиться на свет. Before hearing the Srimad Bhagavatam, he was already detached from the material world. До того, как услышать Шримад Бхагаватам, он уже отрекся от материального мира. He had no desire to enjoy anything in this material world. У него не было никаких желаний наслаждаться в этом материальном мире. He was fully detached. Он был полностью отречен. And immediately after taking birth, he immediately left home. И как только он родился, он сразу покинул дом. And his father was saying, "No, wait! I want to put the sacred thread on you, make you a Brahmin."
И его отец сказал ему: подожди, я хочу надеть на тебя священный шнур, чтобы сделать тебя браманом. But for Sukadeva Goswami, this was not important because this is just some material designation. Но для Шукадевы Госвами это не было так важно, поскольку это такое материальное обозначение. Brahmana, like Brahman, Kshatriya, Vaishya, Shudra, these are all designations of the material. Браман, кшатри, вайшья, шудра — все это обозначение материального мира. But devotee is transcendental to the material. Но преданный трансцендентен к материальному миру. Just like before you do arti, when if you're offering arti in the temple, there's a special prayer we're supposed to recite before we offer the arti. И когда мы предлагаем арати, есть определенная молитва для этого. We say Naham Vipro, that's another. We say I am not a Brahmana, I am not a Kshatriya, I am not a Vaishya, a Sudra. I am not a Sannyasi or a Vanaprastha or a Grihastha or a Brahmachari. I am simply servant of Krishna, servant of the master of the gopis. Перед арати мы произносим такой стих: я не браман, не кшатрий, не вайши, не шудра, я не саньяси, не ванапрасха, не грехаска, не брамачари, я лишь слуга Господа, я слуга того, кто приносит наслаждение гопи. Повелитель. Я тот, кто повелитель гопи. Слуга повелителя гопи, да. So that should be our meditation before we go on the altar to offer arti, that I'm not any of these designations, I'm just a servant of Lord Krishna. То есть перед тем, как мы предлагаем арати, должна быть у нас такая медитация, то есть я убираю из себя все эти отождествления, или я лишь слуга Кришны. To put the sacred thread on, wear the thread around the neck, that is just some material thing. И когда мы повязываем, мы надеваем шнур, который пересекает нашу грудь, это всего лишь какая-то материальная вещь. Но Шукадева Госвами был уже освобожденной душой, и он в нем не нуждался. So he was just leaving home. И поэтому он просто покинул дом. And he was so detached from the world, he didn't care about anything. И он был настолько отречен от мира, что он не беспокоился ни о чем. He didn't even cover his body. He was naked. И он даже не покрывал свое тело одеждой, он был полностью обнажен. But he was fixed in thought of the Supreme. Но он был сосредоточен на мыслях о Верховном Господе. So that is Atmarama, to take pleasure in the soul. Итак, materialistic people take pleasure in the body or in the mind. И материалистичные люди, они черпают удовлетворение в теле или в уме. But for the devotee, for the one who is transcendental, their pleasure is within. Но для преданного, для того, кто трансцендентен, удовольствие внутри. We're taking pleasure by remembering Krishna and by absorbing our mind in the thought of Krishna. И мы черпаем удовлетворение в мыслях о Кришне, в том, что сосредотачиваем свой ум на Кришне. By chanting his holy name and remembering the pastimes of Krishna, we feel pleasure. И мы чувствуем удовольствие, повторяя его святое имя и вспоминая его игры. That is spiritual pleasure. That is not material. Это духовное удовольствие, оно не материально. In the material world, people try very hard for pleasure. И в материальном мире люди прикладывают очень много усилий ради того, чтобы получить удовольствие. They work very hard, try to make money, they think that will give them pleasure. Они очень тяжело трудятся ради того, чтобы получить деньги, которые они, как думают, принесут им удовольствие. People will travel many places. They think it will give them pleasure. И люди путешествуют по многим местам. Они думают, что это принесет им радость. They're always looking for some new pleasure. Они всегда ищут каких-то новых удовольствий.
The young people are looking for some new drug to take. Молодые люди ищут какие-то новые наркотики, какие-то новые алкогольные напитки, либо какие-то какую-то новую модную одежду. What is the latest fashion? What is the latest makeup on our skin? Каков последний модный макияж, который мы можем наложить на свою кожу? We're looking for some kind of pleasure in this world. В этом мире мы ищем какого-либо рода удовольствие. But the real pleasure is within. Но истинное удовольствие внутри нас. There's a story that maybe you've heard of the Greek philosopher Plato. Может быть, вы слышали эту историю о великом философе Платоне? So there's a story about the cave dwellers, you know. These people were prisoners in a cave in the bottom of the ground. It was very dark. Это история о людях, которые были заточены в тюрьме, глубоко под землей, и там было очень темно. And there was only a light of a candle. There was no electricity, there were no lights, there was only just one candle to light. И освещением этого места служила свеча, там не было больше никакого источника света. Those people were all prisoners in this terrible place below the ground. But then one of them managed to get free. И люди были заточены в этом ужасном месте, но одному из них удалось выйти на свободу. He escaped and he got out and he came up to the surface, out into the open air. But when he came into the open air, the sun was in the sky. The sun was very bright. И когда он выбрался наружу на свежий воздух, его осветило солнце и ослепило ему глаза. Because he'd been in the dark for a long time, he'd never seen the light of the sun for years. All of a sudden he came out, the sun was in the sky, very bright. His eyes felt so much pain. И поскольку он так долго находился под землей, несколько лет он вообще не видел солнца, и как только он выбрался наружу, солнце осветило его настолько ярким светом, что его глазам стало больно. So he went back into the cave, and he went back down where all the people were, and he told them, never go out there. И он снова вернулся в пещеру и сказал всем людям, которые там находились, никогда отсюда не выходите, никогда не идите туда. Don't go out there. There's a ball of fire in the sky. So long you'll suffer so much. Никогда не выходите наружу. Там снаружи огненный шар, который причинит боль вашим глазам, и это будут страдания. I like that people condition life is like that. People don't want to see the truth. We tell them, real pleasure is within. They think, no, cannot be. Мы говорим, удовлетворение внутри вас. Они говорят, нет, невозможно. How is it possible there's any pleasure? Как может быть счастье внутри? Just like in the Himalayas, there's a deer which lives up in the Himalayas, and that deer has within its intestines, it has a special oil which is called musk. И как в Гималаях есть такой олень, который живет очень высоко в горах, и внутри тела оленя есть мускус, особая жидкость. Musk is a very famous oil, very fragrant, very nice smell. Мускус пахнет очень приятно. Очень известная субстанция. People hunt this deer just to extract that oil from the animal.
И многие на него охотятся, чтобы лишь ради того, чтобы добыть это масло из оленя. Of course, nowadays you get the synthetic musk, but the actual musk is there within the body of the deer. И люди пытаются сделать такой же мускус с помощью химии, химически, но истинный мускус, он находится внутри тела оленя. So the deer itself is always wondering, where is that smell coming from? И сам олень, он постоянно думает, интересно, откуда же исходит этот запах? It's always, where is the smell? It doesn't, cannot understand the smell is coming from within. И он постоянно нюхает воздух вокруг себя и думает, откуда же этот запах? И он не понимает, что запах исходит от него самого. So the same way, we also, we're looking for pleasure all around. We're looking, will this person give me the pleasure I want? Will this house give me the pleasure? We're always looking, where am I going to find that happiness? И точно так же и мы поступаем. Мы всегда ищем счастье где-то вовне, вокруг себя. Может быть, этот человек сделает меня счастливым, а может быть, этот дом принесет мне счастье. But the actual happiness is within us. If we turn within, turn our consciousness within and understand our soul, you'll find that real happiness. Но истинное счастье внутри нас, если мы поймем, что оно там находится, если мы поймем, что мы душа, то мы почувствуем истинное счастье. So this is the advice of all the great yogis and spiritual teachers. They all tell us, don't be attracted to the material world. Look within. И таков совет всех йогов и мудрецов. Не ищите счастья вовне, ищите счастье внутри себя. So, Krishna consciousness is like that. We have to remember that we're looking for the happiness, we're looking for that enjoyment. It is there for all of us, but it's within us. И все мы ищем счастье, но оно находится внутри нас. So we think, Jeev Jago, wake up, sleeping souls. Our soul is asleep. We have to awaken the soul. И мы говорим, Jeev Jago, проснись, душа. Душа спит, и мы должны ее пробудить. And our chanting of the holy name and the calling of the names of Lord Krishna, this is how we wake the soul and we come to our natural condition of Krishna consciousness. Повторяя святые имена, повторяя имена Кришны, таким образом мы пробуждаем свою душу, возвращаем ее в естественное состояние. But there's no wonder about the material world. И в таком состоянии нет беспокойств в отношении материального мира. Мы принимаем прибежище у Господа Кришны, мы получаем Его защиту. Prabhupada says, just like one may go to the police station, it doesn't mean one is a criminal just because you go to the police station. И Шрила Прабхупада говорил, кто-то может пойти в полицейский участок, но это не значит, что он преступник, только потому, что он туда пришел. Для того, чтобы пойти в полицейский участок, существует множество причин, и это не значит, что вы преступник. So even though we're in the material world, we don't have to live in fear of the material energy. И даже если мы живем в материальном мире, это не значит, что мы должны жить в страхе по отношению к материальной природе, к материальной энергии. What we do have to do is understand this material energy is Krishna's energy, and we're meant to use it in Krishna's service. И все, что мы должны понять, это то, что это материальная энергия, это энергия Кришны, и мы должны использовать ее в служении Ему. It's all His. We just have to be conscious that it's not for us, but it's for Him.
И это все принадлежит ему, и мы должны осознавать только то, что все это не наше, а его. So in Bhagavad Gita, Krishna describes karma yoga. Yat karoshi yajashnasi yajjahosi tadasiya. All that you do, all that you eat, all that you offer and give away, as well as all austerities you may perform, do them as an offering unto me. И в Бхагавад-гите Кришна описывает карма-йогу. Все, что ты делаешь, все, что ты ешь, все, что ты жертвуешь, делай это как подношение мне. Арпанам значит подношение Кришне. Таким образом, мы предлагаем Кришне результаты, плоды своей деятельности. The devotee works in that consciousness that the results of my work I'm giving to Krishna. И преданные работают именно в таком сознании. Я отдаю Кришне плоды своей деятельности. Whatever we have, we want to use it for Krishna. Все, что у нас есть, мы должны использовать для Кришны. You are young, you're good looking, you're energetic. You use these things for Krishna. Вы молоды, вы красивы, вы энергичны. Используйте все эти вещи для Кришны. You have some money, we want to use it for Krishna. А у вас есть деньги, вы должны использовать их для Кришны. You have a good education, use it for the service of Krishna. У вас хорошее образование, используйте его для служения Кришне. We have to understand everything is given to us by His grace. Мы должны понимать, что все дается нам благодаря Его милости. Поэтому старайтесь использовать все должным образом. Это спасет нас от многих проблем. So for the devotee, even though it appears we're living in the material world, actually this is not the material. This is also the spiritual world. И для преданного, хотя кажется внешне, что мы живем в материальном мире, но на самом деле это также и это является духовным миром. Поскольку мы все видим в связи с Кришной. Okay, any questions? Есть ли какие-то вопросы? А как научиться видеть в преданных преданность, а не материальные качества, чтобы не возникала критика? How to learn to see in the devotees the qualities of a devotee, but not their material qualities, in order so that we don't criticize them. Well, we should always want to see good in others. Don't see the faults in ourselves and see the good in others. Мы всегда должны стараться видеть хорошее в других, а в себе видеть недостатки. Right. So it's important for us to keep up a positive attitude. You want to see good in others. So always want to praise the devotees and to appreciate the devotees. И таким образом мы всегда стараемся видеть хорошее, и мы всегда восхваляем и хвалим преданных. We said, be like the bee. Bee always goes to the nectar. Будьте как пчела, которая всегда ищет нектар. Don't be like the fly. Flies always go to the sore, the dirty place, the contamination place. Не будьте мухой, которая любит копошиться в грязи. So be a bee, don't be a fly. Будьте пчелой, а не мухой. It's important for us not to get into the habit of finding fault with others. Для нас очень важно не свалиться в привычку, а всегда искать недостатки в других. What we want to do is praise other people. Мы, наоборот, должны восхвалять других людей. Oh, you're doing so nice service. Ты делаешь такое хорошее служение. Ты такой хороший преданный. Please bless me. Help me also to be good devotee.
Пожалуйста, благослови меня и помоги мне тоже стать таким же хорошим преданным. So we have to be careful not to get into the habit of looking at people and criticizing. Поэтому мы должны быть осторожны и не обзаводиться такой привычкой оценивать людей и критиковать их. Criticize ourselves, see our own faults. Критикуйте себя и... Я негодяй. I'm always criticizing others. Я всегда всех критикую. I have no good qualities. У меня... So, like that, we have to look at our, don't be looking at other people, but be looking at our own self, see our own faults. Не рассматривайте других, а рассматривайте себя и ищите недостатки в себе. And when you do look at others, see good in them. А если вы все же рассматриваете других людей, то видите в них хорошее. You know, you can be either like Duryodhan, or you can be like Yudhishthira. Вы можете быть либо как Дурьотхана, либо как Юдхишхира. They asked Duryodhan, go outside and see if there's any good people out there. Дурьотхану попросили, выйди и попробуй найти хороших людей, увидь, какие хорошие люди. So what did Duryodhan say? He said, no, there's no good people. They're all bad people. Что ответил Дурьотхана? Он сказал, там нет ни одного хорошего человека. Because he's bad, so he sees other people as he is. Поскольку он сам был дурного нрава, и он всех судил по себе. And they asked Yudhishthira, go outside and see if there are any bad people out there. А затем Юдхиштхиру тоже попросили, выйди, пожалуйста, и посмотри, есть ли кто-нибудь плохой там на улице. And Yudhishthira went out and came back and said, no, all good people out there, no bad people. Юдхиштхира вернулся и сказал, нет, там ни одного плохого человека, все хорошие. So we see others as we are ourselves. И поэтому мы судим по себе людей. So we have to be careful how we see other people. И поэтому нужно с большой осторожностью вообще смотреть на других людей. Okay. Преданные, там вопрос, мы потом уже во Владивостоке. Махараджи уже надо ехать в аэропорт. Okay, we'll stop it. Okay,
Thank you, all the devotees. Спасибо большое. Very nice to have your association. Очень приятно было ваше общение. Thank you very much for your time. As usual, every morning, you have a class every morning? Online. Online? Yes. Japa and Give up alcohol and what else? That's cheap. Go ahead, take it. So, Krishna gave you a son like that so you wouldn't be attached to him. You can just be attached to Krishna. А включите видео, пожалуйста, нам. Сейчас. Пожалуйста, там передумали еще хотя бы посмотреть последний момент в зуме. Hare Krishna. Have a Krishna, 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 Krishna,